я вас прошу, отойдите а в сторонку! Господи! <связывая> Большое спасибо за то, что нас помнят, не оставляют. Вот, за то, что поддерживают. Да, и скорее бы это все закончилось. Нам на каждый день бомбежки у нас. день бомбят Под, подвал бегает ну в общем как подвал это это наш второй дом у нас там все и кровати стоят каждый день бомбят спокойствие не дают я ночью даже не могу застудить а вы были дома тогда? да, когда надо любить, я была дома у меня тоже окон нету а оттуда ни одного стекла нет и, это, тут окна побитые Ничего не думали. А. что тут там думал, тогда никогда Но, не думали. Мы так точно не думали. Воно... Бух и все. О, и, Катюха, и куда? В разные стороны. І а тепер я так ховаємося, сынок. Вже, я вже, я вже, куди діток на птички кладемо так, і ховаємо. Укладовка або підвали, куди куди в кого є. Отак ми живемо. І бігаємо це сюди. Щоб хто що дав нам? Буханку хліба. Головне, щоб був мир. І все. І більше нічого не хочемо. Скорей, возьми один детский, пожалуйста. Иди вот, туда. дай, вот. Он мужчина Иди пошел туда. к тому. Так, дай, дай. Спасибо большое волонтерам что не забывайте о нашей Марьинке и что мы с маленькими детьми вышиваем выживаем благодаря вам. Спасибо вам еще огромное. это закрывать Сили беруться звідти, звідки у людини совість береться, звідти і сили беруться. Якщо тобі а, не все одно доля інших людей, які зараз тут живуть, і ім ну, реально тут погано, і в них не вистачає їжі і ліків, то ти просто встаєш, ідеш і допомагаєш. А тут його треба буде відвідати. Здравствуйте! Здрасте! Здравствуйте! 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 Так, мы вам ходуночки привезем в следующий раз, хорошо? Мы вам сейчас колясочку привезли и палочку, а ходуночки привезем в следующий раз. Договорились? А вас как зовут? Лилия. Очень приятно, Лилия, я Ира. И мы из Киева приехали. Спасибо, Калининский. Так, давайте мы вот это вот. Давайте мы уже будем... Давайте мы торт вам в следующий раз привезем. Не надо, спасибо. не надо. Мы тортик сами купили. Спасибо вам за это все, все, за ваше беспокойство. Колясочку я же говорю, а в следующий раз ходу ножки привезем, потому что отдали нам на госпиталь спасибо. случайно. Спасибо, спасибо, спасибо великое. вам спасибо. Все, все. Спасибо, спасибо. Все, счастливо, счастливо. Спасибо. Мы вместе с мистецьким арсеналом и со Щадбанком мы сделали уже не первый наш проект, это второй проект. Мистецтво Щирятуе у нас прошел аукцион аукционы ящиков, которые раскрасили и дети, и уже известные художники. И вот прошел этот аукцион, и теперь вырученные деньги мы как раз направляем на помощь конкретно жителям Маринки и жителям там, ближайших таких вот тяжелых мест, которые постоянно находятся под обстрелом. Но у нас единственная цель – это сейчас спасение страны вообще-то. Если мы хотим, чтобы у нас было будущее для детей и страна, то нам нужно в любом случае объединяться.